Вы на канале Мир Полли. Привет, ребята! Так, Полин, что мы будем с тобой сегодня делать? Открывать плей-до. Мороженое. Ух ты, здорово! Вот такое мороженое разноцветное. Покажем ребятам сначала картинку. Вот такое плей-до с мороженым. И с другой стороны. Здорово. А что там с другой стороны? Так, тут тоже что-то интересное. Ну, то же самое, да? Тут показаны примеры, что можно сделать. Ну что, открываем? Да. Так, ну вот, смотрим по картинке, да, и по той фабрике пластилиновой. Все ли правильно мы собрали? По-моему, все правильно. Посмотрите, сколько можно интересных деталек сделать. И сердечки, вафельки, и человечек пряничный, бабочки, конфетки. Вот это все формочки, вот здесь они. Сейчас мы будем делать. Тут 3 пластилина. Ну все, убираем, значит, коробку. Достала пластилинчики? Открываем пластилин. Ну-ка, все ли? Ну, видимо, Полин, цвета здесь по крышкам, да? Да, да, видишь? Розовая крышка, розовый пластилин. Посмотри, какой красивый. Ух ты. Розовый. Мой Правда? любимый. Он такой мягкий. Да. Ну что, сделаем давай мороженое? Да. Давай попробуем хотя бы розовое мороженое сделать. Он такой мягкий. Можно даже без этой штуки. Смотри, тихонечко, да? Мы должны сделать небольшую сначала колбаску, Полин, посмотри. Вот такую, чтобы удобнее было. Угу. А я пока вот... Это какой-то плейдо интересный, да? Очень мягкий пластилинчик интересный. У меня был твердый. Тверже. Ну вот. Здорово. Пушистый. Да, пушистый. Даже так можно. Ну что, давай? Да, сейчас. Давай вот эту штучку ставь. Подожди, тихонько. Ровненько, ровненько. Подожди. Стаканчик кто будет крутить? Я буду крутить? Да. Вау. Такого мороженого я... Вау. Он так хорошо делает. Все. Здорово. Слушай, нет, убери, пожалуйста, ручки, потому что мы сейчас испортим всю структуру. Как-то надо вот так вот. Вот. Отпечаток там. Ой, я смела чуть-чуть. Ну ладно, это мы с первой, да? Мы попробовали просто. Вкусно. Интересно. Давай его оставим. Давай еще как-нибудь мороженки сделаем. Давай дальше открывай. А ты все-все открой сразу. Можно сделать шариковое мороженое, да? И украсить его. Такой хороший пластилин. Ой, Да? этот потвердей чуть-чуть. Давай вот сюда шарики положим. Давай. Честно. Сама накатаешь шарики, вот так надо водить. Это как? Ну, ты помнишь, как вот мы покупали мороженое в ларьках? Вот, и у них там оно лежит, и они вот так вот делают. Конечно, не знаю, как это правильно делается. Давай попробуем хотя бы форму сделать круглую, да? А я тебе синий такой. Так. Вот, Полин, вот так вот.
Раз шарик. Такой. Давай еще голубой, может, шарик? Голубой. А можно их смешивать, Может... чтобы было красивое мороженое. Ну, смотри. Давай открывай еще. Вот еще шарик положим, да? Голубой. И еще какой-нибудь положим. Где голубой стаканчик? Ты не закрывай, пусть они все будут открыты, крышки убери просто. Я вот это... Полина, я хочу украсить чем-нибудь. Давай чем-нибудь украсим. Давай. Я хочу малинку. Давай сделаем какие-нибудь Не вываливай. интересные. Как тянучки. Ага, правда, тесто такое здоровское. Что-то это выходит, да? Не хочет. Вот у меня будет. Посмотрите, какой пластилинчик. Такой мягкий-мягкий. Так, не суетись, не суетись. Главное, ровненько разложить. Так, ну что мы с тобой? Давай делать. Я буду печеньку делать. Ты что будешь делать, Полина? Я буду делать вафельку. Да, я тоже вафельку буду. Сердечко делать. А я буду вот эту вафельку. О, Давай. А давай мы с тобой сейчас сладости будем делать пластилиновые и складывать вот на такую красивую тарелочку. Давай, а потом посмотрим, что мы с тобой смастерили интересного. пластилин Давай. такой рассыпчатый. Так, у нас тут мороженка будет. А Ну что? мороженка будет вафелькой. Да? Давай. Поверни нам, покажи, что у тебя получилось. Вот такая Вот такая. Вот так, вафелька. малинка. А я сделала вот такое сердечко красивое, да, Полин? А я малинку. Вау. А давай маленькую на сердечко вафельное положим. Я хочу. А, туда? Давай туда. С ягодами, да, будет мороженое? Да, вот такое. Угу. Ставь. Так, давай желтенький. Вот этот желтенький. Теперь- Себе. Вот пончик можешь желтенький сделать, смотри. Будет пончик такой. Да. Такой. Потом я хочу сделать вот такую бабочку. Нет, вот это лучше. Бабочку. Ой, розовый, кстати, очень мягкий, да, чересчур прям. Да. Прям вообще даже. Аж это. Форма. Нет, мягче форму всех очень. желтый, потрогай. Вот, посмотри, какая бабочка красивая. Здорово, прелесть. Вот трубочка такая. Трубочка сделали. Давай еще мороженое сделаем. Мгм. Стаканчики же есть у нас. Так, давай, какое у нас будет мороженое? Оно Каким будет цветом? разноцветное. О, давай, Желтое и зеленое. давай. Положим. Подожди, Полишка, нам нужно надо с тобой вот здесь достать. О, там розовый остался. Подожди, не суй, пожалуйста, мы сейчас там уберем, чтобы поменьше было, а то сейчас смешается. И будет... Это уже неизбежно, оно точно смешается. Ну ладно, пусть будет с розовыми прожилками мороженое, да? Ага. О, кстати, с розовыми прожилками и желтое. Давай, доставай. Еще желтый. А где второй стаканчик? Вот он. Давай вот тогда зеленый, просто тут очень мало. Ну Ещё давай, зелёненький хорошо. будет. Желтый с зеленым, да? Он тоже красивый, и с розовым. Давай. Ну что, дави? Теперь... Дави? А, еще есть палочка. место, что ли? Палочка. Какая палочка? Вот эта палочка. Давай. Так. Очень удобно сделали, конечно, здорово. О, Вау. красиво. Оно такое красивое, вкусное. Что-то. Подожди, Полин, я тебе сейчас покажу, как он делает. Смотри. Открываем. Раз. Видишь как? И это открываем. О, смотрите, какой Мгм. пластилинчик красивый. Так, ну что? Ничего, что Ставим. Давай его украсим. Так, украсим арбузиком. Здесь Арбузик есть? арбузик, если есть, будем. Давай. Нету его. Ну ладно, будем... И вот это еще нужно нам. Вот это вот. О, а из этого мы сделаем мороженое с шариком одним. Шарик, да, будем делать? Хорошо, давай. С этой штучкой. А давай сюда фрукты всякие, в сладости положим в эту Давай. тарелочку. Давай.
Так, что я буду делать? Что я буду делать? Я буду Мне делать... нужен розовый. Розовый? Ну вот Нет. только бабочкой, ну или вот здесь мы с тобой Бабочка. использовали весь розовый, да? Я бабочку. Давай, я сердечко сделаю. А я глазурь посыплю вот так. Что-то я одни сердечки делаю, потому что ко мне, наверное, ближе всех сердечки получается. Ой, а зачем? Вот мне красивое желтый? сердечко получилось. Ой, желтого больше нет. Смотри, красивое? Я желтый возьму. А почему ты... Ой, что-то все покатилось, повалилось. Полин, а почему ты сиреневым ничего не делаешь? Там у тебя сиреневое еще есть. Я просто сейчас пончик хотела сделать. Вот Так, такой. можно сиреневый какой-нибудь, допустим, сделать. А что там еще покажи? Смотрите, какой красивый пончик. Ой, вообще здорово. Покажи Я поближе. положу сюда. Вот. Давай, покажу. Здорово. Давай сюда положим, да? Так, вот. Алинка, здесь же еще можно сделать капкейк. Вот здесь такая форма, дай покажу. Вон она, формочка капкейка. Да. Корзиночки, да? Мне нужен зелененький. Сейчас я делаю клубнику. Давай, сейчас так. Так. Сюда. Так. И вот так вот. Вот. Сюда. И сюда вот так. Вот, так, Вот такой так. капкейк. Я сейчас сделаю очень вкусную клубничку. А здесь еще есть маленькие тоже Смотри. звездочки. Вау! А, ты прям зелененького положила и розовый, да? Да. Ну-ка покажи. Последний розовый был. Супер. Давай тоже сюда фрукты положим. Да. А я делаю какую-то звездочку. Оп! Супер! Да? Полин, тебе нравится звездочка? Да. Смотри, какая. А я возьму фиолетовый. Такая И выпуклая. сделаю Сюда тоже соберем. Так, червяка. Ой, там что-то еще червяк, что ли, есть? Ага. Ничего себе. Червячка. Ой, а я еще листочек сделала. Для птичек надо. Да? Червячка. Ну да, у нас сейчас какое время года на улице? Зима. Зима. Птички голодные, да? Да. Будем кормить? Ой, это бананчик. Супер. Банан. Банан, точно. Так она была желтой, да, сделана? Да. Листок, смотри, какой красивый. Тебе нравится? Мгм. Очень красивый листочек. Сюда. Все сюда Так. сложим сейчас. Щас. Красота. Это, наверное, лайм будет. Как будто бы лайм, да? А можно еще, Полин, знаешь, что сделать? Чего? Вот на такую мороженку, которую мы первый раз Вот делали, эту. сделать круглые, смотри, вот такие. Присыпку круглую, шарики разноцветные, давай. Ага. Так, Разную только. разноцветные, да. Еще желтый будет. Распределяй только, чтобы равномерно было. Вау, присыпка. Вот еще присыпочка. Я даже мороженое захотела. Смотри, как аппетитненько. Ой, это надо Супер, да? получше сделать. Сюда. Так, что еще можно у нас тут сделать? Мы еще будем с тобой делать? О, палочка хорошая получилась. Полина, у нас еще давай сиреневое мороженое сделаем. У нас стаканчик Давай. остался. Ой, ничего себе улетел. Летел Вот стаканчик у нас есть. сирень. Последний. Давай соберем, если... Вот этот нужно тебе? Давай тоже туда сделаем мороженое. Да? Ну, это трубочка. Ну ладно, она что-то у нас не очень получилось. Сейчас лучше О, сделаем... вот это смешанный такой. Это Ну надо, ладно, оставь. это надо вот так Давай. вот все перемешать. Ну что, давай дави, я буду крутить. Ой, нет, подожди, палочку забыли. Так. Ну что, давай? Ты будешь давить? Я буду. Давай. А я буду крутить быстро, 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 быстро. Потому что так красивее получается мороженое. Что-то не знаю, не получилось опять. Стоп. Нет, не так получилось, как первый раз, да? Давай еще раз порепетируем. Я хочу, чтобы прям красивое-красивое получилось А мороженое. я пока ты будешь там уже все пихать, я пока сделаю красивый кейк. Кип-кейк. Давай. Так. Вот. Ну-ка. Какой надо Супер. кейк делать. Да, сверху что-то надо чем-то его. Давай, дави. Он такой бледный получился. Да что такое-то не получается, слушай.
Подожди, О, можно я сама а попробую? Давай сделаем красивую какую-нибудь, как на коробке там было показано. Какой-то... На, возьми. Тут было показано, что арбузик есть, а тут его нет. Арбузик. Да, сейчас я переверну. Вот, тут показано арбуз есть. Да где ж ты это видишь? Вот долечка. Ну ищи, значит, есть, Полин. Вон, апельсинку вижу. Апельсин где? Вот здесь у меня долька или мандарина. Вот. Там конфетка, кстати, есть еще. А, вот здесь вот у тебя еще есть. А я не знала. Крутить надо. Подожди, Полишка, я хочу, не торопясь. О, здесь еще есть сбоку и здесь тоже. О, вот он, арбуз. Правда? Пошла. А то я думаю, где он? Ну, Пропал. замороженный какой-то смешной получается. Замороженный. Какой-то Сейчас с пузиком. попробуем. Кто? Вот это пузик. Вот так сейчас уложим его. О, Красиво. О, А смотри. я золотой Как ты сделала. думаешь, это какое мороженое, с каких фруктов, ягод? Из черники. А О. я золотой сделала. Точно, Полин. А я О, золотой здорово, да. сделала. Слушай, а как ты думаешь, а это на какое Бежевый. мороженое? Да. Это на какое мороженое? Со вкусом чего получилось? Фруктовое. Мульт. Цитрусовое. Да. Да? Там может быть... банан... Нет. Мята. Мята, да, и банан. Ну, пусть, ладно, такой будет. Еще будет. Посмотри еще, как здорово. у нас Надо тут это украсить. креманочка Надо такая. украсить это. И в Вот неё мы пончик положили- такой красивый. И в нее мы положили вот такой разные фрукты. В общем, это у нас креманочка с десертами, да, Полин? Я сейчас еще сделаю вафлю. Как в кафешках заказываем. Вот. Здесь у нас 2 шарика мороженого с листиком мяты и ежевики, да, Полин? О, какая у меня красивая вафелька. Супер. Прямо вафля. Вот, точно, дай покажу. Настоящая. Слушай, правда, печенька или вафля, да? Еще у нас есть зеленая вафелька. А это какое мороженое? а Какой давай- вкус, Полин? Клубничный. Слушай, а мне кажется, А знаешь, давай какой вкус? вафельки сделаем. Давай. Мне кажется, знаешь, это какой вкус? Жвачки бабульгум. Точно. Да? Похоже же, такие яркие цвета. Я хочу делать эти как его. Очень красиво. Вафли я буду Давай делать. так поставим. Только вафельки. Хорошо, давай вафли. Много Вафельную вафель. тарелку давай Да. с вафлями. А здесь будут мороженки стоять. Ой, как здорово. Я забрала из одной мороженки фиолетовый цвет. Мгм. Мне он понравился. Ещё Полин, я тебе могу дать синий. зеленый цвет для украшения О, вафелек. да. Да? Давай. Да, зеленый цвет как раз мне нужно для вафельки. О, синий у нас же еще есть. Для украшения У какого-то. нас еще синий же есть. Мы его еще не использовали? А, нет. Да, один раз. Что-то мы сделали с него, я чуть не вот помню. один раз. А, Один раз да. только. Это у Ой, нас я мятное забыла. мороженое, правда? А вот это сливки. Почему сливки? Ну, она Голубые-то это же как мята, как будто кажется, нет? сливки. А Мята. давай все подряд сделаем по одной, чтобы мы видели, что у нас получается. У нас тут сосиска у нас. Или что это такое? Вроде не должно быть сосиски, да? Вот, смотри какая. Это не сосиска, это конфета. Да. Я смотрела. Ну-ка. Оп, Конфета. оп. Сейчас посмотрим. Ой, Мягкий. вот такая. А мне показалась сосиска. Ну пусть будет Какая конфета. сосиска? Так, конфеты сюда в десерт Какая положим. сосиска? Ну, не говори, думаю, какая тут может быть сосиска, когда здесь сладости, да? Мгм. Так, а я еще хочу попробовать сделать мишку. Ты не делала мишку Делаю. еще? Здесь это... Ну, что, ты вафли вот. делаешь? Делаю, сейчас я помыла. Хочу уже посмотреть на твои вафли. Вон они. Ой, какая прелесть! Покажи. Мишка, посмотри. Ой, какой клёвый. Мне такой Слушай, это, наверное, будет у нас пряничный мишка, да? плюшевый мишка. Пряничный. Я хочу плюшевый. Ну, пусть плюшевый, да. Ну, раз уже здесь у нас одна еда, Пусть пряники. да, пусть будет пряничный. А то как плюшевый. А О, конфет? он в середине будет, а вот здесь будут такие лепесточки, сердечки. Давай. Давай. Лучше не вафли, а лепесточки просто. Давай. Такие вот еще. Сейчас я еще сторону сделаю.
сердечки будут по краям. Мороженое упало. Супер. Смотри, как конфета получилась. Полин, Ой. классно. Мгм. Слушай, ну мне понравился этот пластилинчик. Мне тоже. Его не сюда. Такой мягкий-мягкий, его надо убирать. Как полепишь, сразу надо его убирать. Он такой, потому что мягкий. М. А вот теперь куда бежевый девать? Я Как его же его? слепила. Ну вот, клади, вот. Вафельные сердечки, супер. Вот еще зеленый есть цвет. Голубой. Ну, А красиво можно я сделаю получается. конфетку? А я хочу еще сердечки. Ой, упала. Вафельные сердечки. Здорово, да? О, у меня так красиво получается. Будет вот такие вот, как будто лепесточки, а он в лепесточках сидит. Да. Сейчас я еще попробую сделать такого. Я, по-моему, мешала вот такой. Попробую. О, я сделала пряничного человечка, посмотри. Ой, Здоровски, да? С Мишкой сейчас положу я их. добавлю туда. Вот это. Ой, я истратила почти. Посмотрите, как получается здорово, красиво. Чуть-чуть. Ой, такое все вкусное, Полина. А я мешаю пластилин, чтобы посмотреть, какой получится. Ты хочешь какой-то новый цвет изобрести? Ага. Ну что, у нас тут скоро уже будет полный комплект, и уже можно выставлять и продавать в магазине в нашем. Да? Ага. Вот еще остатки. Вот это наш магазин. Да. Правильно, Полин, мы должны с тобой на прилавок выставить все наши мороженки. Вот. У меня новый цвет получился. Как Сюда всегда. ставим. Фиолетовый. Да? Да. Ну, тоже здорово. Вот. Такой Да, фиолетовый. красиво. Вот сюда поставим. Фиолетовый. Ой, а кто сюда это? Вот сюда. Ой, я Ну даже всё. не помню, что у него Весь пластилин мы сделали? почти весь. Почти. Надо еще мороженое сделать. Давай, нам надо весь магазин, этот пластилин заделать. Во, Мгм. красиво. Ой, я хочу маленькие фигурки делать теперь, а не вафельки. Ну, давай надо весь пластилин использовать уже, наверное. Мгм. И потом вот этой ложечкой О, во, раз. будем кушать. О, во, два. А зачем ты его так сделал? Все, я не хочу больше вафельки делать. Я лучше сделаю маленькие фигурки. Мне они просто больше так понравились. Ну, делай. Мне лучше. Так. О, такая красивая звездочка получилась. Покажи. Только без серединки, но такая красивая. Мгм. В общем, держи. Ох, я чуть не смешала их. А где? Что у нас тут? Вафель? Полин, я уже выставила наши мороженки на продажу, да? Посмотри, как красиво. Они Да. стоят, десертики, наши мороженки. Жалко, что ты вафельки сломала, конечно, очень жалко. Собери Мне такие. понравились. Они все были такие мятые на краешке.